Что мы знаем о людях 41-го года? Кажется, многое, но почти ничего. Недаром говорят ветераны, о той войне сей правды рассказать не может никто. И ложатся тени на плечи, на руки, и ложатся тени на лица, и следов они не оставляют, только лица порой искажают так, что друг друга не узнает. Вдруг родного чужим посчитает, а врага за товарища примет. Что стоит между лицом и светом, между солнцем и между тобою? Почему лицо молодое злые тени покрыли морщинами? Почему твой взгляд приглушили, пламя губ твоих потушили? Почему злые тени бродят беспрепятственно, безнаказанно? Почему им пути не заказаны на любимых родные лица? Я хочу их лишь светлыми видеть, только чистыми, яркими видеть, чтобы их никакие тени не смогли исказить, обидеть, чтоб ничьи не посмели руки между солнцем и между тобою протянуться и тень бросить на лицо дорогое. И никто между светом и нами не ходил, не стоял, не маячил, чтобы виделось все, как было, так, как есть, не иначе. Человеком-легендой называют Александра Клейна, заслуженного деятеля Республики Коми, человека, проведшего в фашистской неволе 2,5 года и оставившего миру поразительное воспоминание – роман «Дитя смерти», который по праву можно поставить в один ряд с лучшими образцами мемуарной прозы России XX века и сборник стихов «Мой номер 2П904». В первый год войны 19-летний Александр Клейн добровольцем ушел на фронт. Во время боев за Ленинград и при выходе из окружения больной и контуженный попал в плен. В тяжелые годы войны и заключения он не только не потерял веру в человека, в Родину и в Бога, но и помогал сохранить надежду своим товарищам. Бесконечным потоком струится грязно-серая вереница, как одно утомленные лица, пленные, уроженцы Москвы и Тамбова, Запорожья, Баку, Могилева, безымянные, сжатые словом пленные. Мелкий дождь, как сквозь частое сито. Что под этой безликостью скрыто? Неужели душа в них убита? Пленные. Кто отстал, пристрелили. В канавах трупы, трупы слева и справа. Где тут право? Где бранная слава? Пленные все идут и идут, как их много. Не пустеет большая дорога. Поднимите глаза ради Бога. Пленные, выль в долгу неоплатном пред теми, что вершили в жестокое время, чьей вины же несете вы бремя? Пленные, обожженные яростью боя, были и есть между вами герои. Кто ж в ответе теперь за такое? Плен. Такие писатели, как Александр Клейн, внушают веру в человечество. Они рождают надежду, реабилитируют доброе имя человека. Если есть история, то есть и память.